Вань, сынок, кусок пиццы остался. Разрежь его на 4-6 частей, сложи в пакет и возьми с собой в поезд дорогу. Перекусишь, и то уже как бы лучше будет. Да, да, мам, да, пакеты вот там, вот там, вот там. Да, мам, хорошо. Хорошо, мам. А воз и ныне там. Практически целиком пицца осталась. Мы-то 2 сделали. Одну съели. Вот. И часть второй осталась. Стоит вот дома. На чашке. Ну, по крайней мере, хоть дома ел, я так понимаю. Перед тем, как ехать. Когда ехала домой, я планировала, что я сейчас приеду, лягу спать, высплюсь, а потом уже по факту. Потом думаю, нет. Приехала, думаю, нет. Если я сейчас лягу спать, через 2-3 часа проснусь, это будет, извините меня, ночь, глаза вылуплю и буду сидеть. Ну, еще, конечно, могу приплакивать в это время. Думаю, не-не-не, этого допускать не надо. Поэтому взяла всю силу воли в кулак. Решила, что я сейчас сварю супчик свежий, поужинаем. И потом я увалюсь и буду спать уже до утра мертвым сном. На самом деле, если по-честному, девочки, сказать, я сейчас на автопилоте, я еле живая. Еле-еле, душа в теле. Но ничего, это такие нюансы, как сказать, работы, которые у нас бывают. Фух. Ну, а сложнее всего из-за того, что я просто не спавшая, и все. Физически набегалась, да. Но и при всем при том, как бы дает о себе знать то, что я, там пару часов дреманула и все. Ну ничего, сидела, думала, какой же суп я сварю. И я решила, что я сварю солянку, мою любимую. И тем более достаточно всего. И колбаса, и мясо есть копченое. Ну, я, короче, мясо не стала трогать, думаю, ну, уже это будет слишком, потому что кастрюлю большую наваривать не буду. А колбасы 3 вида достала. Сейчас ее обжарю хорошенько. Вот это у меня свино-говяжья варенка. Вот это копченая, она типа как даже на ветчину похожа. Куриная чисто колбаска. А вот это тоже похоже на ветчину. Это вроде как свиная, не знаю. Короче, 3 вида колбасы сейчас пережарю, и будет у меня вкусная солянка. А у меня суп почти готов. И Эдуард как раз нарисовался, наверное, на запах. Солянку, чеснок никогда, на чеснокодавке очень-очень извиняюсь. Привычка такая. Засунуть зубочистку и вот это вот ходить. Это я когда нервничаю, она всегда у меня во рту. Я начинаю ее гонять с угла в угол. Фу. Продолжу. Солянку никогда, чеснок я на чеснокодавке не давлю. Только всегда режу. Люблю, когда он там плавает, его видно. Тебя канала. Привет, рыбешка. Привет. О, ты суп варишь. Хочу, ты уже суп есть. Будет еще один. Ну ладно. Ну что, вы проводились там? Да, нормально. Все нормально? Ты не плакал? Не. Нет. А ребенок не плакал? Не. Нет. Соты Суп. остались как 2 перста. Мы все уже отправил, и ты На 8 лет и живут как хотят теперь, да? В свое удовольствие. Ой. Ты. Я могу и это. Нет, это я бжульки намешаю. Ты же можешь жульки с огурцами, да? Не, он не будет с огурцами. Час, минут 10 оно готово будет уже.
решила, думаю, свежий сварю. Ты приедешь, поешь, и я приеду, поем. Правильно же? Ну да. Ой. А на самом деле хочется лечь, глазки закрыть и спать. Глаза краснющие. Все поразмазано. Красотища моя кипит. Уже огурчик кинула. Вот вкусно. Уже Эдуард пробы снял. Говорит, вкуснятина будет. Еще тут умничал мне. Суп есть, зачем еще один? Тот с вермишелью куриный. А этот солянка. Непонятно какая. Свинокурина. Непонятная. Ну, конечно, душистая, хорошая такая. Тут кастрюлю целую наварила. Хватит тут всем. И дома поесть, и ему на работу взять, и мне на работу взять. Из-за чего не люблю борщ варить и солянку, из-за того, что томат летит. И по кастрюле, и по печке. Ну, это все вымоется, все нормально будет, выполнимо. А здесь у меня водичечка кипит. Отгадайте, для чего с лавровым листом? В жизни не отгадаете. Правильно, девчули. Для пельменей. Имею право. Я сегодня заработала. Ничего я не брешу. Поэтому, может быть, я хожу трусь об тебя. Специально мешаю. Ну что, Ванька уехал. Теперь обратно будем твой поднос показывать. Мы показываем или Ванька, или тебя с подносом. Фэншуй начинается. Ну, попробуй. Эти я бросала. Всякое якое. То всякое якое, это ж мало. Усиливаешь глюконатом натрия. Глюканат. Все, оце і Це все. що? Пельмені. Це все, ти так мене кормиш. А потім ще щось вечором треба. Бедный с голоду помрет скоро. Требует. Что там от тебе требует? Что там уже возьмешь? Сейчас пельменчики сварятся, и я тоже пойду ужинать. Это для себя, любимой. Сейчас делаю снежинку. Ой. Что снежинка не выходит у меня. Я люблю, когда в солянке... Фу, какая-то снежинка, короче, кривая у меня получилась. Ну ладно. Представим, что это не снежинка, а снежные сугробы получились какие. Ой. Хай бог милує. Ой, боже. Все везде сбегает у меня. Продолжим. Люблю, когда в солянке побольше огурчиков и побольше сметаночки. Вот это кайф. Жаль, нет ни маслин, ни оливок, ничего. Можно было бы еще подкинуть. Но она и так добра, девочки. Издревле на Руси повелась такая традиция. Казаки покидают отчий дом и уезжают на работу. Часто ли, редко ли, но это событие иногда да происходит. Не каждая казачка может совладать своими эмоциями, и каждая к этому относится по-своему. Третьи казачки пляшут и поют от радости. Четвертые казачки, смирившись со своей такой вот тяжелой участью, закрываются в себе, замыкаются
и ожидают своего казака с работы. Другие казачки прям вот находятся в истерическом состоянии, бьются головой о стены, бьются кулаками о стены, никак не смиряясь с сим событием. Иные казачки не могут просто смириться с сим событием, просят слезно не покидать их детей и отчий дом, плаком плачут и не представляют, как дальше себе жить. Я думаю, девочки, каждая из вас, при том, когда супруг уезжает на работу, узнала себя хоть в одном из моих кратких таких показанных эпизодов. А некоторые казачки спокойно, преспокойно собирают своим казакам кошатницу, ну, сумочку такую как бы, кладут побольше продуктов, побольше лапирамиду, так на случай, если вдруг будет какая-то там непредвиденная ситуация. Совершенно не парятся по этому поводу. Совершенно не парятся по этому поводу. Относят сумочку у машиночку и желают счастливого пути. Желают всем спокойной ночи и идут спать. Страшно вас люблю. С вами была ваша Юляша. Не выключается чего-то. Заглючил телефон, по-моему. Ну ладно, скажу еще раз. Наистрашнейше вас люблю, просто безумно. С вами была ваша Юляша.